Меня, меня, меня искусили, меня, ну не то чтобы застали, потому что, блин, меня искусили, меня соблазнили, я вот этого не хотела делать. Ну, вы смеетесь, потому что вы, наверное, другие кредовые. Если вы думаете о том, что я, то как вам не стыдно? Я хотел сказать, я хотел сказать, даже в том плане, что вот человек, когда он не молится... Это он, делает, он делает то, что он не, не хотел бы. Он же хочет молиться, а не молится. Он хочет Богу служить, а не делает. Вот это, вот это то, как раз об этом говорит. Но все равно же отвечать будет та плоть, которую оставляют на три года лишения свободы. Аминь. И 18 стих, как называется проповедь? Если же выбор... Для человека. Если же Господи хочу духом быть водим. Только Духом. Потому что если жить по плоти, то Писание говорит, что такие люди Богу угодить не могут. Если по плоти жить. Если по плоти жить, а не по духу, то значит не иметь веры. А если не иметь веры, то все те благословения, которые во Христе Иисусе предназначены для нас на каждый день нашей жизни будут для таких людей недосягаемые. И тогда этот человек говорит, ой, как, как, как жизнь молодая, ой, не спрашивай. Слушайте, проблема у этого человека с верой. Проблема, точно проблема. И виноват ни правый, ни левый. И, та, и то, что он ноет изо дня в день и находит в себе таких же самых наивщиков, которые ноют, Говорят, ой, такая жизнь другой говорит, правда, правда. Третий говорит, ой, так тяжело там дома. Ой, как мы будем? И вот это ноизм, такой вот ноизм, никогда не приведет их к вере. К вере приводит человека Дух Святой, который показывает тебе, что ты неправильно поступаешь, не согласно с задумом Божьим, приводит к вере только покаяние. Каюсь, что не верю. Каюсь, что не заботился о духовном, не заботился о вере. Каюсь, что не смог победить. Каюш, что делал неправильно? Почему делал неправильно? Потому что говорил неправильно. Почему говорил неправильно? Потому что мыслил неправильно. Почему мысли были неправильные? Потому что не наполнялся правильными мыслями. Почему не наполнялся правильными мыслями? время свое, не, не, не тратил на, на наполнение, а тратил на, на на то, чтобы растерять даже то, что было. Вот человеку необходимо покаяние, если он понимает, что он не то, что должен быть на этой земле. Как, и давайте дальше как я уже сказал, что если же вы водитесь, если же вы духом водитесь, то вы не под законом. Не под законом, что имеется в виду? Под что имеется в виду не под законом? Потому что этот стих тоже есть такие христиане, которые трактуют себя как хотят. То есть, закон говорит, нельзя. -то говорит, а мы не под законом, можно. Неправильно. Закон говорит, что возмездие за грех смерть, а мы не под законом. Аллилуйя, потому... молодец. Если человек водится Духом Святым и тебе скажет, это нельзя, а, Ему даже не надо, вы... же, надо, надо да. говорить, что это нельзя. Да. Вот помните, как раньше вот в этих в чайнах там, или в, эти, в, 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 в наших наших заведениях там, в столовых встав, была табличка, когда заходили писала, не курите не смите. Да. Закон. Ну, для того учреждения, для той комнаты. Те, которые не курят и не сорят, ну, не смитят. Это на них не... Не действует, не распространяется. Аминь. Аминь. То же самое касается здесь. Не говорится, что закон говорит не убивай, а теперь можно оторваться по всей программе. Или закон говорит не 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 не, не воруй или там не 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 смотри, там, на чужое там или жену или вала или там или то теперь уже можно смотреть нет не под законом это вот вы правильно размышляете что и ты даже не надо, не надо тебе говорить, что этого нельзя делать. Написано, нам во Христе Иисусе можно все. Можно все. Только не все нас э, назидает. То есть не от всего ты взращиваешься. Если есть вещи, которые, от которых ты будешь не возрастать в, в духе, то сам Дух, который в тебе, тебе скажет, не прикасайся, не иди туда. Сам Дух дух. что такое не под законом? Я, я что хотел сказать, когда я готовил это место из Писания? Закон благословляет? Нет. Оправдывает? Нет. Осуждает, да, и не дает благословения, а, а приносит проклятие, потому что если что не под закону, сразу получает то есть или смерть, или проклятие, или болезнь. А Писание говорит, что кто во Христе, то есть кто, кто духом вводится тот не под законом. Следовательно, выбрав один раз жить по Задуму Божьему, жить в Иисусе Христе, пользоваться теми благословениями, которые предназначены для каждого из нас, что есть на, на, на небесах, если ты это выбираешь, то заметь, что осуждения на твою жизнь, на твои слова, на твои действия не распространяются. Помните, я один раз тоже говорил, что когда я встречал своих старых друзей, как, как, как правильно говорить, что в той старой жизни греховной. И я им говорю, что, что Господа принял в свою жизнь, что Господь дал мне жизнь вечную, что Господь меня простил, исцелил, восстановил, что я теперь для Него живу. И как, как часто мне говорили, что а я бы тебе не простил. То есть суд или осуждение всегда есть тем, которые по закону. А те, которые по благодати, по благодати это кто? Это те, которые приняли эту благодать. Которые решили, я буду жить так, как Господь говорит, я буду жить по благодати. И тогда никакое проклятие, которое судил закон, не придет в мою жизнь ни в мою, ни в жизнь моих детей, ни в жизнь детей моих детей до тысячного поколения не придет. А будет благословение на благословение. Благословение на благословение. Благословение на благословение. Только будет умножаться. Аллилуйя. Аллилуйя. Меня, меня это очень очень радует и э, на, на таком слове я только к одному решению прихожу и с вами делюсь этим решением изберите же, потому что Писание говорит, что если же духом водитесь, если же, а ты можешь решить а сейчас такая, такая ситуация в мире. Надо, надо как-то там что-то выкрутить, надо что-то там э, прибрехать или там что-то там лгать, что-то выкрутить, не поступайте, потому что так, если люди поступают, они поступают не по духу. Лучше всегда, что дух тебе говорит, туда идти, то делать, с тем человеком завязывать отношения или рвать отношения сразу с тем человеком. Дух тебе сразу скажет, что тебе будет на пользу, на духовную пользу. И если это будет на духовную пользу, то та духовная польза, польза э, превратится и, в физическую, и в духовную, а в плоскую, все, физическую, и материальную. Сначала духовное, а потом плоское, потом все физическое и материальное. Не, не будьте как те э, немудрые галаты, которые с духа начали, а начали заканчивать плоть. Лучше, если вы приняли это по вере, то по вере, вникая в слово дальше и идти. А Дух Божий нам будет показывать с каждым днем все больше и больше духовных вещей. Все больше и больше тех возможностей, которые мы по предназначению Бога имеем здесь на Земле сделать. Именно сначала духовно. Ты сначала можешь молиться за, э, за своего мужа, если у тебя нет мужа. Ты можешь его сначала в духовном мире увидеть. Из невидимого произойдет видимость. Ситуация даже касается, допустим, своих детей, если ты уже замужем, если твои дети. Ты знаешь, что от тебя, от твоих молитв, от твоих воображений, то есть образов, которые ты говоришь в молитве, зависит будущее твоих детей. Ты можешь говорить, ну что, ну как Бог даст, и так молчать. Если эти дети ежедневно выходят в этот мир, как вы думаете, чего они там набираются? Значит, им ежедневно необходимо наполнять их Божьим. А кто в, кто в ответственности за ваших детей? Те соседи, которые живут справа, или те соседи, которые живут слева, или те учителя в школе не досматривают детей. Конечно, мы же сами и по нашим же молитвам, как я хочу сказать, именно по молитвам, по тем словам, которые мы будем говорить с верою в их жизнь, чтобы, выходя из дому в этот мир, или это в школу, или это в садик, где бы там ни находились, вы же можете сказать молитвою, как отец, как мать, как родители, чтобы случилось в их жизни то, в первую очередь, чтобы и не набирались того, что в этом мире. Вы это можете сказать. И так будет по вашему слову, если вы будете в это верить. Если вы будете просто видеть этот образ, что этот мир не может на них повлиять, потому что они дети ваши и дети Божьи. Что, это, что они не могут набираться ничего от этого мира, потому что вы сказали запрет, вы высвободили слово. Если, конечно, промолчите, то будет так. Как будет. А если будете говорить, то будет так, как вы говорите. Что вы свяжете, так будет связано и на небесах, то есть небеса будут согласны с тем, что вы, что вы скажете. И следующее место из Писания, думаю, прочитаем и для того, чтобы перейти уже к молитве. Это будет книга Исая, 48 глава, 17 по 19 стих. Будьте внимательны, потому что так говорит Господь. Господь Искупитель твой, святый Израиль, говорит, я Господь Бог твой. Господь это не название, Господь это титул. Если ты его называешь Господь, другими словами, Господин, значит ты послушный ему. Тогда твои слова «Господь мой» будут соответствующими. Тот человек, который не слушает, что говорит ему Господь делать, а называет его господином, то есть Господь, он лжец. Поэтому называя Господь мой и Бог мой, Бог мой. Это под которым живу, кто меня сотворил, которого я слушаюсь и везде, как Исаник как говорит, что Бог есть Дух, и вожусь им же Духом, хорюсь Ему, слушаюсь Его, почитаю Его, вот тогда правильно говорит, Господь мой и Бог мой. Эти слова тебя уже ставят перед Богом в такое умиление, в такое умиротворение, что Он мой, и Господь, который управляет мною, и Бог мой, который сотворил меня, который ведет меня, который помогает мне, который всегда со мною. Почему? Потому что Он во мне. Господь говорит, Я Господь Бог твой, научающий тебя полезному. Если вы просидели здесь два часа, вы не убили время. Господь учит нас. Полезно. Ведущий тебя по тому пути жизненному. Написано, что в погибель тысячи дорог, а в жизнь вечную один путь. Если вы заметите, есть такое слово «должно». Я Господь Бог твой, ведущий тебя по тому пути, из тех, сколько бы там их ни было, по тому пути, по которому должно тебе идти. Ты понимаешь это? Аминь. Что Господь даже предназначил тебе путь спасения и говорит, не теряй свое спасение, не сходи с этого в пути, потому что это ты должен по нем пойти. Почему? Потому что ты сын мой. Я родил тебя, ты наследник мой. Я родил тебя и я жду тебя в конце этого пути, чтобы ввести тебя в жизнь вечную, чтобы всегда быть с Богом. Поэтому Господь говорит, чтобы это не смущало такое слово ⁇ должны, должны ⁇ и мы никому там ничего не должны. Если мы выбираем Бога, то мы должны Богу. Если мы не выбираем Бога, то мы должны дьяволу. И 18 стих. О, если бы ты внимал, то есть понимал, что ты сейчас слышишь и принимал это, о если бы ты внимал заповедям моим, то, что заповедовал Господь, в слове своей, тогда мир твой был бы как река. Халлилуйя! Твой мир. Я хочу иметь такой мир. Я хочу иметь мир во всякое время. Или я теряю. Я хочу иметь мир Божий, который, кстати, превыше всякого ума, и который сохраняет сердце наше и помышления наши, потому что в различные трудные ситуации человек может такое надумать, такое наляпать. Такое надо делать. А мир Божий поможет человеку сохранить себя во Христе Иисусе, то есть не выйти с Иисуса Христа, не потерять это, эту позицию. Сохранить и, и, и сердце свое, и помышление во Христе Иисусе. И написано, что если ты будешь это понимать, если ты поймешь, если ты это примешь, то, что Господь заповедует, то тогда мир твой был бы как река. И правда твоя, как волны морские, сильные, которые не останавливаются. Вы видели штиль на море, чтобы, чтобы волн не было? Я не видел. Всегда видел, что волны. Ну, в любом случае. И 19 стих Господь за то, чтобы у нас был и мир, превыше всего в мире, и правда. Потому что когда ты на стороне правды, ты защищен и от болезней, и от проклятий, и от бесов, и от врагов. Ты защищен, когда ты в правду. А только, когда только начинает человек вот это выкручивать, поступать не по правде, не по духу, то есть не по Божьему, он выходит с Бога. Он выходит с территории правды, а значит в тот момент он может быть досягаем дьяволом и может получать повреждение. И когда, когда мы видим, что христианин, тут люди знают, христианин, христианин, и он приходит, ой, вы знаете, ой, там в том проблема, вот такое вот случилось, вот это случилось. Вы как думаете, оно просто так взяло и случилось? Он точно где-то не с слово. Он точно где-то вышел. Вышел из Иисуса Христа. Вышел из Бога, а выйти из Бога как я уже говорил, это не делами, в первую очередь. Человек для того, чтобы сделать, он сначала говорит, а, а перед тем, чтобы говорить, он об этом мыслит. Получается, что на мысленном уровне человек может неправильно начать мыслить, роптать в мыслях. Сначала он ропчит здесь, потом это слышно, а потом это уже получается. «Ничего мне не надо, все, конец, заберите меня, не хочу уже». Но сначала, но сначала вот это здесь происходит. Поэтому и Господь, Господь говорит, что, э, что Он за то, чтобы мир Его находился, находился в нас. Чтобы мы на всяком месте находились в правде, как говорит как, как морский волк. И семя Твое было бы было бы как песок. То есть умножалось умножал и не останавливался бы род твой. Почему бы? Потому что Господь дает выбор, говорит, если ты пойдешь моим путем, ну тогда будет у тебя и мир, как река, и правда, как волны морские. И семя твое не будет умирать еще в зачатии, там, или, или, или в этих в преждевременных родах, или в каком-то маленьком, или, или в год, или в два, или в пять, или в десять. Не будет семя твое умирать. А наоборот, семя твое будет как, как песок. И проис, происходящее из чресов твоих, как песчинки, не изгладилось бы, не исплевалось бы его имя предо мной. То есть наследие твое. Наследие твое. Господь, значит, мы с этого стиха можем увидеть, что если только человек идет путями не Божьими, значит, говорил неправильно, значит, не, не, Значит, значит, мысли у него были неправильные, значит, не Божьими. Значит, не наполнялся мыслями Божьими, поэтому и пошел неправильными путями. А если так, то как в мире говорят, когда страдают дети, когда мучаются дети, когда умирают дети, в мире говорят, куда же смотрит Бог? А Бог говорит, знаете, почему дети, наследники, не страдают? Тогда, когда родители их ходят путями Божьими. Говорят слова Божьи, наполняются мыслями Божьими, потому что помышления, помышления духовные суть жизнь, а помышления плотские смерть. Поэтому, если если ты любишь своих детей, выдумайся в эти слова. Если ты любишь своих внуков, или свое будущее, вдумайся, от кого зависит их благословение. Не от соседей, не от тех, которые справа или, или слева. А в первую очередь от э, ответственности лежит на каждом из нас. И тогда Господь говорит, что их имя, то есть будущее, то есть их карьера, не изгладилась бы. Не истребилась бы. Не, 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 не изгладилась бы и не истребилась бы не изгладилась и не истребилась. Значит, получается, что даже будущее наших детей от нашего правильного хождения перед Богом. Аминь. Аминь. Так, так и аминь.